안녕하세요 여러분! 시금은 이메일입니다. 이이메일다이이메일 뭔지 다죠이메일 이메일은 이메다 이메일은 이메일 이메일은 입니다 이메일은 이메일입니다. 이메일은 이메일 почта, 편지, 자, 여러분 이것은본메입니다이메은이메일입니다 이본도 안에 뭐가 들어갈 수 있냐면 편지나 빛이 모가디 카드 открытка 아니면 엽서 엽서는 포토카드지을수 있어요 하지 여기서는 우리가 뭐를 붙여요? 우표를 붙입니다 우표는 말입 우리 클릭 말고 나 converted. 본토에 우표를 붙여요. 우표를 붙이다. 클릭. 클릭 말고 그 다음에 여기에다가 우표 번호를 씁니다. 우표 번호 index. Почтовый и н д е 그리고 여기에다가 보내는 사람을 쓸때 우리는 이름을 쓰고 드림이라고 씁니다. 드림 От. От а л 아 н а п р и м е 그리고 получателя мы пишем, например, 태현 귀하. д 태현 д 태현. 자, 그리고 теперь 어, с вами, что еще можно отправить, кроме писем. Кроме писем можно отправить еще сопо и сомнул. Отправлять мы говорим сопо сомму БОНЭДА Отправлять. По-другому можем еще сказать пу чида. Пучида это тоже отправить. Ча, в принципе, это вся лексика на сегодня, очень мало, поэтому я думаю, вы все это быстренько выучите. Также сейчас я хотела бы с вами пройти мунпоп, грамматику. Мунпоп мы с вами пройдем по примерам. Первый мунпоп, который мы с вами пройдем, это мёнсо. мёнсо. Делать два действия в одно время. Например, что я часто люблю делать? Кирель. Юмагы пиро. Идя по дороге, слушаю музыку. То есть совершаю два действия в одно время. Так как у нас здесь есть чем мы добавим Да, Это была первая грамматика, она очень простая, да, можем сказать. 이 강의를 준비하면서, 뭔가 더읽렉 저는 여러분을 생각했습니다. 이렇게 똑, 어, 두 가지 핸동을 같은 시간에 하는 문법을 우리가 으면서라고 합니다. 자, 그리고 다음 문법은 세두시그 아오주다. Когда мы п р о просим совершить какую-то услугу. Например, цанок от Ценнерея. Скоро мой день рождения. Поэтому цанок монимунте Ценнере Айпон Чеберель хода Хада Подарида. И когда мы Хада добавляем О Чуда, это будет вот у нас Хе Чусея. 저는 곧 생일이니까 제 생일에 아이폰 12를 선물해 주세요 п о д а р и мне, пожалуйста, 아이폰 12, на мой день рождения 참 뻔뻔하죠? 그 다음에 어 예를 들어 너무 더워요 지금 여기가 너무 더워요 공기가 없어요 그래서 너무 더우니까 창문을 열다 о т к р Окно. Я прошу, откройте, пожалуйста, окно. Чанмунель. Йоро. Чусея. Так как у нас последняя гласная в глаголе йольда это йо, а не о или а, мы добавляем о чуда. О 주세요". Откройте, пожалуйста, окно. Тоника чанмунель. Йоро чусея. Крику. 너무 시끄러우니까 빨리 가 주세요. 스이캄 슘나. 우디티 파좔스 그렇죠? 그래서 여기서는 그냥 가 주세요입니다. 가 주세요. 자, 이것은 아오 주다 문법이었습니다. Это г 아오 주다. 그리고 다음 문법은 세드시법 Для будущего времени. Мы добавляем ее к тоже глаголу. Вообще все эти три грамматики мы добавляем к глаголу, все эти три окончания. И, означает, и она обозначает действие, которое я совершу в будущем. Например. И... Маналь человек, которого я встречу завтра, человек, которого я встречу завтра, встречу буду делать встречу, да? Манналь сарамен минсу ее. Человек, которого я встречу завтра, это минсу. Или, например, 음, 저녁에 먹을 음식은 김밥 김밥이었으면 좋은데 사실 아니에요. 김밥이에요. 저녁에 먹을 음식은 김밥이에요. 이다, которую я буду кушать, которую я буду кушать. вечером. Это кимпап. так, да, У нас нету подчима здесь, поэтому мы добавляем ле, просто ле. А бокта у нас есть подчим, поэтому мы добавляем ль. Еда, которую буду кушать, человек, которого завтра встречу. Это у нас были три грамматики и лексика на тему email пьянджи. Ну и в принципе это все. Она очень легкая, поэтому если вы хотите лучше ее освоить, советую вам составить предложение, используя новую лексику по всем трем грамматикам. На этом все. Надеюсь, у вас нет вопросов. Встретимся на следующем уроке. Аня, не